вражки? Ключевской, 25 августа, 25 год, 4 августа. Я специально сел тут за камешек. Правильно. О, смотри, как с огнем. Разрывай там, напусти просто. Давай облет. Давай, конечно, сейчас. Давай облет. Летят камни. Камни как летят, видите, да? Давление, да, какое сумасшедшее? Красавчик. Леха, давайте в город смотаемся, я телескоп привезу. Только я там останусь. Ты назад вернешься же.